Всім привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами вже вкотре на зв'язку найкращий астролог України і не тільки Влад Рос. Вітаю, Владе! Так, да, добрий день, дорогі друзі. І хто ще не робив свій прогноз, не тільки у мене, але у таролога. где мы находимся в Гаю, да, у Гай, да, то можете это делать, ссылочка под описанием и на мой сайт vlatros.com.ua, где можете заказывать натальные карты рождения годовые соляры, а также спрашивать, чего вас ожидает, значит, у Гай. Благодарю. А глядачам и подписчикам я нагадаю, что... Контакти Влада Роса, посилання на сайт на соціальні мережі, як завжди, будуть знаходитися в описі цього відео. Отож, Владе, як же ж вплине загибель іранського лідера на хід війни в Україні? І чи вплине? Обязательно, дорогі друзі. Ідеологом поставки дронів в шахет в Москву був іменно етап Раїсі Ібрагін, Ібрагін, да. ілі Раїсі по-другому його називають. В общем. Та еще, хотел сказать, тварь вообще, которая <laughs> подохлая и земля ему стекло... стекловатая, да, в общем да. будем говорить. Но у него зашифрована была смерть в момент его рождения именно в воздухе, дорогие друзья. Уран у нас находится в доме смерти, восьмом доме гороскопа, в натальной его карте рождения. Уран это всегда символ молний, электричества воздуха, значит, полетов, ни в коем случае нельзя было прыгать с парашютом, рано или поздно он должен был разбиться в воздухе, дорогие друзья, поэтому все зашифровано, закодировано, вот я иногда э, даже смотрю таблицу жизни и смерти, сколько человек может прожить, вот он должен был прожить ровно 63 года, дорогие друзья когда точка света и точка тьмы должны сходиться в его гороскопе. Он не выбрал ни тьму, ни свет, и он на стороне дьявола оказался, да, и вот как раз в это время и предопределена его судьба. Ну и самое главное, это ДТП, несчастный случай в воздухе на американском, что символично, вертолете. Поэтому не, это Иран проклинает Америку только по одной причине, что это был американский вертолет. слушайте, ребята, ну вы же сами его купили, вы сами на нем летали. А так это ДТП, несчастный случай, не вписался в поворот, там какой-то там ветер не тут полетел. Ну, а тут нету никакого заговора, я не увидел планет там Плутона, Нептуна, дома предательства или яда или еще чего-то. Просто конкретно Марс в жесткой квадратуре транзитный в момент этого события к Марсу в его натальной карте рождения, а Марс это всегда катастрофа. Ну и самое главное, в символической дирекции, дирекции экваториальной, значит, Марс делает из дома смерти жесткий квадрат Меркурии, дом перемещения, вообще год вот для него огнеопасный, очень сложный был. Ну, я бы ему вообще запретил, если бы был личным астрологом, вообще летать на самолетах, и тем более вертолетах, и частных каких-то ситуациях. Поэтому, дорогие друзья, это несчастный случай, но можно обвинить Америку в том, что не поставляли они запчасти к американскому вертолету, на котором... Летал... Раиси и да, американцы, конечно же, виноваты, это был американский вертолет, да, вот можно их уничтожать, там говорить, что вот это они виноваты. Но, увы, создайте свой иранский вертолет и летайте на нем. Что проблема? То есть это безвъздушное злоупотребление Ирана в том, что саме США подлаштували эту аварию, эту катастрофу? Ну, видимо, еще в 1966 году, когда был выпущен этот вертолет. Вертолет 60-х годов прошлого века, дорогие друзья. Ой, а что, не могли себе, и неужели там не могли себе дозволить что-то лучшего, новейшего? Эксклюзивно. Раисе сам родился 14 декабря 60-го года, а вертолет ровесник его. Ну для мене це дивний якийсь парадокс, чесно кажучи, не бідна ж наша країна і тому дуже цікаво. Але все ж таки повернемось до України, як це вплине на хід війни в Україні? Невже тільки в тому, що Іран був постачальником зброї для Росії одним з основних постачальників? Але чи не прийде другий лідер, який продовжить це постачання? Ой, там вообще теперь непонятно, кто выиграет выборы. Вообще может сейчас грянуть революция в Иране. Дорогие друзья, всегда в год солнечной активности происходят все неожиданные революции, перестановки. И даже может рухнуть режим аятол. Понимаете, в чем дело? Президент как бы не очень чего решает. Значит, в Иране там все вот эти попы да, вот мусульманские все решают. Аятолы, всякие хамини. Ну, и Хамени хочет назначить своим преемником своего сына, там тоже а, наследник Хамени, да, то есть и там тоже может много решаться. А, ну и мы понимаем, что Иран это самая молодая страна вообще чуть ли не в мире. Половина населения а, значит возраст до 25 лет. Понимаете, у нас в Украине старковато население, почти все пенсионеры. В Европе старковато, в Китае старковато, везде вот старческое такое население, в Японии, например, а у них больше половины населения меньше, чем 25 лет, точно будет революция, дорогие друзья, еще в год солнечной активности, а всегда в год солнечной активности самые большие революции создавались, да, ну, например, Берлинская стена пала в год наивысшей солнечной активности в 89 году. А протесты во Франции, да, там, Сексуальная революция 1968 года, то же самое происходило. Поэтому неизвестно, что будет в Иране, вернее, известно, там, скорее всего, будет революция, как и в Грузии, и будут сметены все эти ненавистные режимы. И к нам прилетает комета, да, дьявольская комета, которая потеряла свои рога, превратилась в зеленую комету, комету мира, и вот она вот сейчас ее видно особенно на Атлантическом океане, на закате дня. И европейцы, там, особенно португальцы, испанцы, могут это все действо наблюдать. А эта комета приносит хаос, нестыковку, и она уничтожает всех лидеров, которые против Украины, дорогие друзья. То Фица как-то, блин, пристрелили не до конца, правда, будем ждать, что все-таки он подохнет. То вот нет, что-то с Раисой случилось. Ну и сейчас ждем еще, чтобы там следующий был Дональд Трамп, ну, дорогие друзья. Uh, ну, Vlad. у него тоже комбинация звезд, Нептун, символ смерти, убийства, я бы так сказал, приговора. Вот, как у Кеннеди все может быть, да, вот ждем, запасаемся попкорном, следующая цель у нас Дональд Трамп. Владе, пам'ятаєте, що в кінці року ви казали, що 2024 рік це буде рік зміни режимів правління у всьому світі? І ось на тобі не пройшло півроку, як ми вже скільки спостерігаємо таких змін світового масштабу, катаклізми, якісь непередбачувані смерті, революції да війни. Ну, те, що ви говорили, тому я би я маю на меті і рекомендую дослуховуватись, все таки до ваших прогнозів, адже вони дійсно здійснюються. А, але ж, все ж таки, хочеться повернутися до України і до закону про мобілізацію, який просто в жах кидає всіх людей, матерів. Ну, фактично, всіх, хто не має архетипу і боїться там чи за себе, чи за свою сім'ю. Але хочеться повернутися до тих, хто знаходиться за кордоном, тому що е, сьогодні вийшла така новина, що Кабмін підписав такий указ про те, що ті, хто виїхав за кордон і має поновити е, стати на облік, мають особисто з'явитися в ТЦК до 16 червня. Як ви думаєте, чи вступить в дію цей закон, і як буде реалізований, якщо вступить? А ну на самом деле, ну, то, то что принималось буквально вчера да, или сегодня, там Луна была без курса, в общем ни к чему это на самом деле не приведет. Никто не приедет в Украину сдаваться, я вам серьезно говорю, тем более супер классную программу уже Германия демонстрирует, в отличие от Польши, Литвы, Латвии. Эстонии, которые собираются выдавать граждан мужского пола из своих стран, если понадобится в Украину, да, вот немцы нет. Да, говорят. Если вы будете работать, немцы говорят, будете работать, будете, значит, получать зарплату да, в евро, то мы вас никуда не сдадим. А если вы будете безработные, то мы будем думать. Да. Поэтому, дорогие друзья, кто находится за границей в Европе, имеет, значит, какую-то, я, я бы так сказал, что, а, значит, защиту страны какой-то, если вы будете работать, то с вами все будет нормально. Ну и самая социалистическая страна в Испании, она, Испания, да, она говорит, что ни при каких условиях никого она не выдаст. Поэтому, дорогие друзья, перемещаемся из Польши в Испанию. Все. Да. Ладно, щоб зараз і, і, Іспанія просто не тріснула від <рес> такого напливу людей. Ну а хто, наприклад, не має захисту і виїхав ще ну не до війни, як деякі, а вже під час війни, тобто з метою стати ухилянтом? Ну, їдьте всі в Германію, Німці сказали конкретно це саме, а у ми вам дадим. Хоч просто устроїтесь дворником або ще їм-то. Головне, залучайте зарплату. И у вас будет аусвайс, который будет давать возможность передвижения по всей Европе. Кто не знает, что такое аусвайс, это документ, который подтверждает вашу личность и, что вы спал свободно, можете ездить на поезде, летать самолетом внутри Европы. Да. Вообще проблем вообще абсолютно не будет. Ну и понятно, что этот закон на самом деле, знаете, дорогие друзья, для чего? Это на внутреннюю политику Украины создано. Ну типа, что вот не <laughs> у нас батальон Монако будет преследоваться за границей, понимаете, в чем дело? А батальон Монако знаем <laughs> такие. Это против батальона Монако, но это всего лишь они бы лучше занялись вот теми людьми, которые покупают. А виллы эти, военкомы, да, которые, да, по 4 миллиона евро в Марбелле, понимаете? 4 миллиона евро в Марбелле купил военком а, Виллу. Ну, слушайте, не тем занимайтесь, дорогие друзья, вообще Ну, я теж так вважаю, і тут я вас цілком підтримую. І тим більше, що а, я також переглядала цю ситуацію, мені йшло, що це як фейкове, і просто як показове таке. Знаєте, щось показове, як ну, а, і ізрілі, щоб заспокоїти людей. Також би хотілося запитати на рахунок початку червня, кажуть, що червень буде невимовно гарячий і не тільки від спеки. Про яку ви говорили через ці піски, зміну клімату, так? а саме через бої, жорсткі бої, запеклі бої, масовані атаки. Чи бачите ви таку вірогідність такого розвитку подій? Брак да, буде питатися в іюні якимось образом приблизитися, взяти якісь міста, -то тобто відчайно сопротивлятися. значит, потому что это последний месяц, когда они могут иметь хоть какое-то преимущество на фронте. Дальше, конечно же, уже будет поставка оружия у нас в июне, у нас и звезды хорошие в это время. Ну и самое главное, что июньский саммит мира 15-16 июня в Люцерне многое может поменять. Поэтому до середины июня это, Орки и Московия будут пытаться как можно больше что-то отхватить, отрезать от нас. Вот, они там вот, на Харьков вроде бы сделали уши, пошли там. Сейчас будут стремиться суммы. Но сейчас они не, предполагают такую ситуацию. В общем, нам самое главное сохранить те позиции, которые мы имеем до середины июня, где будет очень все жестко. Марс будет в огненном овне. Марс – планета войны, в своей обители, в Овне, война будет очень жесткая, ожесточенная, ужасающая до середины июня, пока он там будет находиться в этом знаке. И нам, конечно, нужно удержать это угледар, нам очень важно удержать Часов-Яр, это очень важная точка. Ни в коем случае, чтобы врага не пустить на, на, на Покровск, Покровск, Покровск. Покровск, да, это самое. И, значит, очень важная ситуация, конечно же, в Харьковском области, чтобы действительно враг нас не окружил и не вышел на Купинск. Вот если мы будем держать эти фортесы, да, вот фортификационные зоны, эти города, то все будет нормально, все будет замечательно. Но у меня все больше и больше уверенности, значит, все становится, что мы выдержим это дело, да, и у нас будет осенью большая Возможность контрнаступления, особенно в октябре-ноябре месяце, враг даже может не ожидать, что может остаться даже без Крыма. Вы тоже бачили про 10 месяц, вот самовырешальница да, 10? Ну, у нас, видите, один канал общий, да, да, абсолютно октябрь месяц, и там может... Что-то случится такое с Крымом, что Крым просто притворится нейтральной зоной. <laughs> я даже бачила, я больше вам скажу, я бачила, что будет звельнение до территорий. Да, абсолютно верно, но это нам нужно выдержать и дождаться осени, дорогие друзья. Опять прорывы у нас на фронте могут быть только и исключительно осенью, особенно, как говорит Татьяна Гай в октябре месяце. Влад і повернемося ще до, до такої культурної спадщини в Україні. На днях, за ніч, без будь-яких то попереджень, знесли чи не одну з найбільших українських святинь, це Десятинну церкву, нічого не пояснюючи, розібрали по е, просто камінчиках, тобто пусте місце застелене брезентом. Дуже багато і занепокоєння людей, і невдоволення людей, тому що там це одна з найстаріших таке місце сили своєрідне. Так? Кажуть, що сам князь Володимир побудував цю церкву, заклав цю церкву на місці, де було з одних з найстаріших капищ язичницьких. Як ви вважаєте, Ну, чому так могло статися, і чи вплине це якось ось на духовну нашу міцність і стійкість? Ну, зараз буде дуже багато змінюватися, Конечно же, УПЦ МП, да, это це Московская церковь будет предана анархиями здесь в Украине, она да, полностью зачищена будет. Ну, і показывает эту перестройку полностью, как бы, естества, отношения с Богом. с миром. Ну, конечно, нельзя трогать святыни, старые места, иначе это может огонуться. Поэтому, конечно, я против всех этих разборок старых церквей, старых мест. Даже если сам Владимир Ясная Солнышко не участвовал в создании этой церкви, все равно нужно хранить, чтить историю. Ну, откуда мы происходим, и кто наша религия, <laughs> да, и кто там откуда. Поэтому, дорогие друзья, когда вот, ну, с Пушкин же не был виноват, что он родился там, не знаю, там, 18 веке, чтобы сносить его памятники в Одессе, да, где он жил, или там в Киеве то же самое, да, я, я вообще не очень понимаю, зачем это делается, но ну, нельзя изменить историю в прошлом, понимаете, если есть историческая какая принадлежность к чему-то, но ну, мы же понимаем, что Пушкин это был тот же самый декабрист, который против империи, империи. он в ссылку был сослан из-за этого, почему мы сейчас уничтожаем память об этих людях. Да, он носитель русского языка, ну что, мы идем, мы против идем русского языка, он что, принадлежит Путину, там, и так далее. Вам не можете меня сейчас хейтить, там, говорить это, но историю нельзя поменять, изменить в это напрочь, поэтому, конечно же, разрушение храма может вести только к одному, что, конечно, с... все меньше и меньше святых будут, конечно, ратовать за нашу независимость. Вот это, конечно, некрасиво. Да? Так, и тут я с вами действительно сгидна, адже найлегше наилегче? Э, это разделить людей, как только сказал один великий полководец, не очень помню, то разделяй и властвуй, и тому мне сейчас да, кажется дело Византийской империи, да, ну, почему сносить памятник Екатерины II в Одессе, да, если она фактически создала, ну, я не хочу сказать, что она создала город, но она фактически его реконструировала да, и создала порт Одесса, потому что действительно до нее был Хадж Хаджибей, до нее был Качубей, который литовское ВЛК, литовское княжество организовало. Еще в 1415 году был основан город Качубей, потом его турки захватили, стал он Хаджибеем, и потом он стал Одессой, которую создала Екатерина и которую снесли. Ну, Екатерина же не, не виновата в том, что она создала этот город. На жаль, так. Влада, дякую вам ще раз від всіх наших підписників, що знаходите час виходите з нами на зв'язок і даєте такі точні та влучні прогнози для наших глядачів. Дякую вам. Да, да, і всем привет, дорогі Ми обов'язково переможемо, обязательно мы, Україна буде країною. І все зміниться в конці, в начале. Следующего. Дякую и до новых зустрічей на каналі Ясно бачу з Тетяною Гай.